Скажи пожалуйста, а водій на курсе, плюс, если поладим в Москве, все это как эффект, как может повлиять на имидж Путина? Ну, имидж у него уже как околнилый имидж. Он допустил вторжение в Российскую Федерацию и никак на это не отреагировал. Они, вернее, они отреагировали, они уменьшили скорость прохождения Ютуба. там сейчас наезжают на сигнал на Telegram каналы и так далее и тому подобное. То есть перекрывает поток информационный. Все, вот это вся реакция Путина. Ну, обозначился еще по, по некоторым объединениям Курск, Брянск и Белгород. Поставил Лапина старшим, но ну, это еще то чудо. Потому, я думаю, у нас такой серьезный ленд будет с техникой, с понтонной техникой, ну и так далее и тому подобное. Возьмем там много чего. Он намного передал уже, ему надо героя Украины уже давать, а не звезду России. То есть, я думаю, здесь как раз проблем не будет. Именно по Куршине у нас, у Путина тоже, наверное, не будет. Почему? Потому что информационный поток сейчас полностью перекрыт. У него проблемы с ближним окружением, все понимают, что король голый. Вот когда кто-то из ближних скажет, что король голый, вот тогда у него такие серьезные проблемы начнутся. Но понимание этих процессов уже пошло, потому что... Це одна із задач кстати, нашої Курської ефіра. Ви от зокрема говорите так про лендліз для нас, і про події на Курській області. Олександр Сивський показав карту просування збройних сил України у Курській області. Вона збігається з оцінками багатьох аналітиків. Повідомляється, що під контролем українських сил вже 93 населені пункти, і також є інформація. Це про те, що Збройним силам України лишилося трохи більше двох кілометрів для створення котла під Куск. Так коли може закритися, закритися ось цей зашмар? Ну, давайте будем точными, не под Куском. Это в районе Теткина. Теткина, Рыльска, Суджа. То есть это Курская область, да, но это под, это под границей с Украиной. То есть этот котел, опять же, он оперативный, он уже как оперативный котел создан. причем такой треугольник, если можно так сказать, одной из сторон этого треугольника является река 7 Да, через нее перебиты все три моста основные, также я вот почему говорю ленд с понтоны, то есть они наводят понтонные переправы, мы их отминусовываем, и эти понтоны потом вылавливаем у себя юго-западнее но это уже Украина. То есть э, этот уже оперативный котел готов, но ну, там, ну, может, полторы, ну, две тысячи россиян там есть, но не уйдут. То есть э, уйдут, как только возникнет э, большая проблема, как только наши войска начнут двигаться с двух сторон, со стороны Украины со стороны от, э, дороги на Рыск, от Суджи. Естественно, они уйдут в плавь, просто в плавь уйдут через сеть. семь там, метров 100, ну, в среднем метров 100 в принципе, его переплыть можно. Да, да, быстрая река, но все-таки мужики, я думаю, большая часть плавать могут. Без техники выйдут. я же почему и говорю по поводу ленд -лиса. То есть вот ленд мы там возьмем, вопросов нет. А большого количества пленных вряд ли. Большое количество пленных, уже сколько раз говорил, это только сейчас, на данный момент, можно взять в Приднестровье. Договариваться надо с Санду, с Молдовой, договариваться, решать эти вопросы пограничные в режиме там, пограничного инцидента, как угодно, разрешение. Но решить этот вопрос, там больше десятка тысяч пленных можно взять, россиян, которые служат в российской армии в Приднестровье. Естественно, там ФСБшники, менты местные, то есть там много можно насобирать, которых можно потом перебросить в Россию. Вряд ли они будут уходить в Молдову, потому что там могут кое-кому и пожизненное прилепить. А вот сдаться украинским вооруженным силам, а потом по обмену попасть в Россию, ну, я думаю, есть такой положительный момент. А потому посмотрим, как будут развиваться события, просто чтобы потом не разочаровываться, давайте не будем очаровывать. То есть вот этот котел, о котором все сейчас говорят, ну, он так мягко скажем, без больших для россиян последствий. Почему? Потому что все-таки 7 мы не пересечем. Да, сейчас там начинают работать наши ребята, ФТВИ, то есть дроны в большом количестве, но опять же взять в плен, ну несколько сотен точно, но не тысяч. Падували генерала Лапіна, Wall Street Journal, пише про те, що помилка Лапіна залишила прикордоння Курської області вразливим. Він за кілька місяців до наступу ЗСУ розпустив раду із захисту регіону, яка координувала дії військових та спецслужб під час наступу України, росіяни залишилися без єдиного центру контролю. Чи можна говорити про те, що ну, будуть вішати так все на цього генерала Лапіна? Да Ні, вряд ли. Я ж говорю, що йому треба вже герої України давати такого уроду рішення. От всі, всі... решения, которые Лапин последние два года принимает, они идут в пользу Украины. Но это, естественно, вряд ли это по злому умыслу. Это либо по недомыслию, либо по СПДУ. Проблема у генералов российских – недомыслие и СПДУ. А те, которые со злым умыслом, ну, это уже город, там, наверное, уже генералы гура, служат, в российской армии, те же, естественно, эти задачи выполняют так, чтобы на них, как Штирлиц в свое время – железные кресты получал, та же самая картина наших гуровцы получают звезды героя в России, то есть выполняя определенные задачи, естественно, сбрасывая нам всю информацию, но они не попадают. Лапин не подходит для этой, для этой роли. Почему? Потому что раз на кого-то надо что-то вешать, надо признавать большие проблемы. Ну, имеется в виду, если в информационном потоке делать из кого-то бабу-ягу, чтобы все на него пальцем показывали. Значит, надо показать проблему. Так вот, Путин сейчас не хочет показывать проблему. Почему? Потому что там никого кроме, кроме него самого. Потому что что такое президент Верховной Главнокомандующий? Он же э, отвечает за безопасность границ. А раз у него границы э, вскрытые, это его проблема. Ни на кого он эту проблему не повесит. не повесит. Потому я думаю, они ее будут затирать с информационного поля максимально. Потом, когда выполнят определенные задачи на востоке страны нашей уже, они перебросят туда несколько тысяч, десятков тысяч российских линейных частей для того, чтобы купировать эту, эту проблему и попытаться выдавить наши войска за границы, восстановив территориальную целостность России. Ну, пока так это видится, и Путин на это рассчитывает. Он не просто так нарисовал дедлайн до 1 октября решить эту, эту проблему. Ну, то есть он раз он обозначил саму проблему, он уже видит э, это время, то есть показал на это время, не будет ее решать на данный момент мощно, то есть нечем ее решать. А дальше он либо эту проблему сдвинет по времени, либо начнет решать ее заново, как вновь появившуюся. Ну, примерно так он последние лет 10-10. А створение, угрупование войск Курск, Белгород и Брянск – это освещение того, что как раз вот они всерьез разглядывают наши такие планы? Ну, они забыли, что они уже это создавали. С севера? С севера. В север же входили три объединения – Курск, Брянск и э, Белгород. То есть это уже было, это они просто э, еще раз показали то же самое это для того же, опять же, для информационного потока, не более того хотя это уже говорит о том, что они видят уже войсковую операцию. То есть до этого, до принятия решения или повторного принятия решения по созданию трех объединений, это было еще пограничная операция, связанная, то есть управляет ФСБ и Росгвардией. А сейчас уже видно, что рассматривают как войсковую операцию. Значит, будут перебрасывать войска. А это нам тоже, в принципе, один из наших, одна из наших задач – растянуть линию фронта, І в принципі, винудіть росіян перебросить сюди війська з поступного. Роман Григорович, давайте поговоримо от, з точки зору, де ми на, на, наразі так ми знаходимося. Маці на матір, що видання Блумберг пише про те, що війна в Україні зайшла в глухий куп, і що ЗСУ не можуть розпочати широкомасштабні контрнаступи щонайменше півроку. І, зокрема, так Bloomberg посилається так і з посиланням на Пентагон, і що Російська Федерація. демонстрация також находится в таком состоянии. Так Акурск не демонстрирует совсем противоположное? Ну, конечно, это, это совсем другой, другой уровень ведения боевых действий. Я почему еще раз подчеркну стиль работы главкома нашего. Он раздергивает россиян. Раздергивает. Я сейчас не исключаю возможности, что мы это, ладно, мы там в качестве сарказма, но он реально может отработать сейчас по тому же Приднестровью для того, чтобы раздергать внимание, носить, чтобы россияне носились с одного края на другой, растягивать внимание, переброску усилий, финансов, систем контроля и так далее, и тому подобное, потом нанесет удар в таком месте, о котором никто даже не догадывается. Это тоже возможно, такой вариант. Потому в ближай... я почему говорю, что в ближайшую пару недель это будет видно. То есть еще эта тактика там, тысяч порезов, да, или сотен, как угодно это можно называть, причем на разных, на разных направлениях. Вряд ли это будет, наверное, какие-то удары там, в Африке или на Ближнем Востоке, в Сирии, хотя это тоже возможно по российским войскам. В Калининграде это возможно, ну то есть удары, если это нужно будет. Так, хоть на Дальнем Востоке, по большому счету, в районе Владивостока, оттуда 155 я приползла. То есть по большому счету, по, исходя из тех задач, которые стоят сейчас перед нами, нам как раз надо расширить географию боевых действий, расширить, правильно. С одной стороны, правильное издание говорят, мы зашли в глухой угол. Ну так он же ж не один. Но ну, из него же можно выйти и создать еще уже глухие углы для россиян. И как раз этим э, и, и этим сейчас и занимается, создает такие глухие углы. Вот один из глухих углов это Курская операция. Что бы россияне не делали, э, для них это плохо. Э, если они ничего делать не будут, плохо. Мы начнем расширяться, если они туда перебросят войска с Восточного фронта, плохо у них плотность войск уменьшится. Если они начнут говорить об этой, об этой проблеме плохо для них, потому что информационный поток создает давление. Если они не будут говорить этой, об этой проблеме, а проблема ж никуда не делась, значит будем идти дальше выдавливать их. То есть вот такие глухие углы для россиян как раз и идет, идет создание этих углов, глухих углов. То есть нас еще, нам еще, мы еще удивимся по некоторым по такого рода позициям. Просто видно, куда это все едет. Потому здесь тут называется можно уже быть таким полным оптимистом по этому вопросу вышли мы из этих проблем которые у нас были весной связанные опять же с кем с байденом с Бернсом, с Салливаном. Это же горки эти американские, это же устроили вместе с Трампом. Ну, понимая, как можно допустим влиять на республиканцев, эти, это, это торможение на передаче вооружении создал Байден, они создали, они знают, как это делать, И там десятки лет сидят на, распасов, на распасовках этих политических, а им просто подыграли или они грамотно сыграли на противоречиях высказываний того же Трампа и все, и мы не получили полгода вооружений. Вот это был действительно тяжелый такой тяжелый момент, но он решен, причем решен он, я так понимаю, за счет еще вмешательства британцев. Британская корона, ну, она приняла такое серьезное участие в решении этого, этой проблемы для нас. Большое спасибо им. Да, они не засвечивают это свое участие, но мы прекрасно это понимаем, потому еще раз спасибо за такого рода действия. И дальше корона британская, Великобритания нам очень сильно помогает и в разного рода помощи, начиная от разведывательной и заканчивая непосредственно операционной.